Давайте знакомиться еще раз. Меня зовут Яна Бунова. Да, я ношу еду с собой. Мой ланчбэк в машине, где есть мой ужин. Мне не стыдно это делать. И сейчас, в общем-то, я уже не представляю, да, там, куда-то выходить без каких-то перекусов, без своего ланчбэка. Так. Значит, немножечко, буквально пару слов компании. Может быть, кто-то знает, кто-то больше, кто-то меньше, кто-то совсем не знает. Компания торговая марка Pop'n'Go, в общем-то, это украинский, первый украинский производитель ланчбэка в Украине. У нас вот задавали, кто-то задавал вопрос по поводу патента. У нас есть патентное изобретение. Да, действительно, Андрей правильно сказал, что у нас сложно что-то в Украине, что-то доказать. Но мы как бы позволили себе сделать патент, да, это занимает определенное время, поэтому, в общем-то, торговая марка есть патентное изобретение, названное изобретение трех инструкций Значит, первый раз проект видел свет, скажем так, в мае 2014 года. Более активно мы начали развиваться в сентябре 2014 года. Лаунжбэк, да, вот покажу, кто не знает. лаунжбек это, в общем-то, таблиц с собой. Она терма, она держит температуру от 3 до ну, 3-4 часа. Она стирается и, в общем-то, да, стильно, красиво можно носить э, с собой. Значит, э, очень многие путают ланчбоксы с ланчбэдами да, это же одно и то же. Ланчбоксы, да, это обычные наши пластиковые э, судочки, как мы называем, которые кладутся в ланчбэд. Э, очень гордимся тем, что можно разрабатывать очень классные, стильные продукты у нас в Украине, гордиться этим и быть конкурентоспособными на европейском рынке. Теперь перейду непосредственно к самой тематике. Философия компании. Многие думают, что а, философия компании – это ерунда. Но на самом деле философия компании содержит четыре главных элемента, которые, на которых строится бизнес. Да? И благодаря этим четырем элементам, если собственник бизнеса четко понимает, что, что стоит за каждым элементом, он четко может там, рассказать стратегию бизнеса, он четко может рассказать, на чем ориентирован продукт, он четко может рассказать, там, какие преимущества, чем дорожит компания и так далее. Поэтому я буквально э, вот... Э этим слайдом хотела показать, там, кому-то напомнить, кому-то рассказать, если кто не знает, что философия компании включает в себя четыре элемента. Да? Первый – это миссия, для чего существует компании, в общем-то, да, для какую пользу она несет клиенту и обществу. Это очень важно, потому что как раз-таки это и касается да, темы развития сталого бизнеса, что мы сейчас ориентированы не на деньги, зарабатывание огромных денег, а на то, что все-таки, чтобы принести какую-то пользу нашим клиентам, нашему обществу. Конечно, я не, ну, как бы я не говорю, что все мы как бы, выходим на, ну, в бизнес, чтобы в целом все равно зарабатывать деньги, но в целом меняются немножко смещаются приоритеты. Второй элемент это принципы, то есть, ну по сути дела, да, то есть это те принципы, которые устанавливают компания и следует им. То есть это могут быть какие-то требования, ограничения, правила. То есть у каждой компании это по-разному. Ценность – ценности. это чем мы дорожим, и видение – это, по сути дела, те долгосрочные цели и э, стратегические такие цели, которые видит компания, как она себя видит в дальнейшем, да, в, таком, в идеальном э, в своем развитии. Эээээ. Перейдем да, непосредственно к вот четыре элемента. Расскажу, как у нас <гъесть> эти четыре элемента выстроены и э, как мы строим свой бизнес. Значит, миссия компании – Значит, первое, самое главное – это потребность клиента. Почему это важно? Вообще бизнес по Go, он начинался со своей собственной потребности. Да? То есть я, я уже рассказывала эту историю, еще вот поделюсь с вами, что я когда-то худела на 40 килограмм. Я знаю как это носить еду самой, как это стыдно, да, то есть какая потребность, как это, когда ты там берешь этот непонятный там целлофановый пакетик или фольгу, заворачиваешь, что-то ты несешь в сумку, в сумке протекло, положил в машину, на машине разлилось. Для мужчин это вообще огромная катастрофа, потому что когда я готовлю своему мужчине обед, ну, раньше, да, когда я готов... Этот судочек, куда мне его положить, что мне с ним делать. Поэтому потребности, я настолько, настолько досконально знаю потребности каждого человека в плане того, если он носит еду. Поэтому очень важно, когда вы... Вообще успешный бизнес, с моей точки зрения, он э, будет всегда успешным, если вы закрываете собственную потребность. Потому что если вы закрываете собственную потребность, вы знаете настолько досконально, настолько, настолько в мелочах все, что необходимо клиенту, что вы просто не можете не сделать неуспешный бизнес. А, а кто носит еду с собой? Поднимите, пожалуйста, руки. Так, ну немного. А кто а, вот, готовит, может быть, своим там, мужьям, детям а, или ну там на спорт носит еду с собой. Тоже как-то как-то у нас немного. Но... Да, потому что в основном всегда по статистике в 2012 году был проведен социологический опрос, да, сколько пациентов в Украине носят в виду с собой. На, на, 2012, на 2000, да, 2012 год, эта цифра составляла 65%. У нас сейчас исследований как таковых нет, но, в принципе, даже из-за того, что мы постоянно враща вращаемся в этой сфере, этот процент достигает где-то около 75%. Это связано, ну, во-первых, с тем, что у нас, да, там, кризис в стране, многие люди сейчас стали носить еду с собой, потому что это более, да, там, выгоднее, да, чем питаться в ресторане. Ну, и много у нас сейчас стали люди более осознанные, которые заботятся о своем здоровье и носят еду с собой, да, там, спорт, кто-то худеет, кто-то просто заботится о своем здоровье, поэтому этот процент вырос. Поэтому первое, вот, на чем строится да, миссия нашей компании, компании Top Go, это потребность клиента. И мы очень гибко а, изменяемся. То есть если изменяется потребность клиента, мы очень гибко изменяем сам продукт под клиента. Следующее. А, в миссии компании – это развивать культуру еды с собой. Это то, о чем я говорила, что у нас как-то почему-то не <с DOWN> очень принято да, там, носить еду с собой, а, взять, там, допустим, какой-то сэндвич или полноценную еду в судочек, выйти, не знаю, когда погода позволяет, где-то в парк присесть, покушать, как-то или там, достать постилку, выйти там, на обед не в ресторан, пойти и не сесть там, да в закрытом помещении на кухне, а как-то люди, э, ну они этого. кого культуры питания людей с собой нет. Если взять за границу, ну, вот, ну вот кто бывал там в Европе, в Америке, вот мне очень нравится европейский, да, в этом плане э, опыт то, что там не страдает и ресторанный бизнес, да, потому что люди все ходят в рестораны, обязательно там вечером после работы, но не страдает вот эта культура питания еды с собой. Да, то есть это есть, и люди абсолютно спокойно носят еду с собой, и а, они не парятся о том, что если я выйду в на меня кто-то посмотрит и скажет, о господи, кто-то там сидит. Кушать. то есть они абсолютно для них это нормально. Поэтому но наша задача а также вот в миссии компании, чтобы мы развивали вот эту культуру питания еды с собой. Здесь мы сосредоточены на том, чтобы да, внести в массы там, статьи разного рода. Ну, то есть выстроена стратегия по, развитию культуры еды с собой. Следующее, но ну, это сразу, да, что мы снимаем барьеры, да, выносить еду с собой. Следующий это образ жизни, забота о себе. То есть мы говорим о том, что заботиться о себе это вполне нормально. Да? И здесь мы поддерживаем вот эту составляющую, социальную составляющую, то, что там, готовьте своим любимым, заботьтесь о себе, о своих близких и э, мы прерываем любовь к приготовлению пищи. Да? То есть у нас очень многие сейчас начали, э, нас, если так зайти в интернет, сейчас пестрит, да, все там, я приготовил то, такое, знаете, как это называется, фут, да, когда ты там постишь в Инстаграме, в Фейсбуке, постишь фоточки, я сама очень много готовлю, я сама хожу в рестораны, обожаю там, да, там новые кухни, что-то новое пробовать, но э, готовлю все всегда. С утра мне, мне достаточно, допустим, 30-35 минут для того, чтобы приготовить обед, ужин, себе и завтрак. То есть этого достаточно. Я готовлю очень простые блюда, но очень вкусные. Поэтому об этом тоже делимся э, с нашими клиентами. Следующие принципы компании. Основные у нас 4 принципа ⁇ это качество продукта. Я лично сама постоянно в цеху слежу за тем, чтобы качество продукта была на высшем уровне. Тот, кто сегодня, да, получит, сможет оценить, что мы не уступаем в качестве европейским, э -э, она, ну, европейским ланджбэгам, европейским, там, американским. И, э -э, ну, очень этим горжусь, потому что э -э, хочется все таки держать на уровне, что украинские продукт может быть. Следующий далее подход клиенту. Мы всегда, э -э, мы можем сделать любой, так сказать каприз клиента, да. То есть это важно, потому что мы прислушиваемся к тому, что говорят клиенты. Если клиент хочет, не знаю, там, на ланчбеге написать не знаю, там, пися попа, мы это сделаем для клиента. То есть все, что угодно, потому что это, ну, вот клиенту так хочется, да, чтобы был индивидуальный подход. Доступность И к собственнику. Почему выделила это, в принципе, компании? Потому что в свое время работала в огромной IT-компании, операционным директором. И вот эта иерархия, когда к тебе, чтобы попасть к тебе на прием, тебе нужно там заблаговременно назначить встречу, тебе нужно там через твоего ассистента и так далее. Я э, все время, да, ушла в свой проект, и для меня э, вот эта доступность к собственнику, да, ко мне, то есть я очень часто сама звоню клиенту, я очень часто э, общаюсь с партнерами, я очень часто могу обрабатывать сама я заявки, когда ты звонишь просто, да, ну, вот там, или там поднимать телефон, я беру там на день телефон, когда я общаюсь с клиентом, потому что только вы сами, только собственник бизнеса может прочувствовать, что необходимо клиенту. И часто мы э, активно принимаем участие в событийном маркетинге, Девочки, а сколько у меня минут осталось? Три. Поэтому это очень важно, да, когда вы сами слышите, что необходимо принять. И сотрудничеством все знают, да, что такое вин это не когда вы пытаетесь выиграть да, и заработать на клиенте, а когда в вашем партнерстве, в сотрудничестве выйдут все, и вы, и клиент, и вы, и партнер, и вы, и подрядчик. Это очень важно. Значит, следующие ценности компании, это на первом... Самое главное – это команда. Я об этом всегда очень много говорю, потому что я, допустим, выбирала, одного человека выбирала 4 месяца. Я не иду на компромисс, что ну, ладно, придумаем что-то под человека. Нет, я конкретно ищу человека, который э, будет подходить, ввольется в команду и будет подходить к тем э, задачам, которые есть. Я обязательно всегда... На э, собеседовании задаю вопрос самый главный. Хочу-могу, да, чтобы ваше «хочу» совпадало с вашим «могу». Если где-то что-то не совпадает, то мы не продолжаем наше сотрудничество. Это может быть человек без опыта. Мне самое главное, чтобы человек горел и хотел это. Потому что из практики, знаю, в свое время провела где-то около более трех 3000 собеседований, да, набирала команды и в Британии, и в Украине, и в Америке. И э, я знаю, что может прийти вот такой человек, крутой, с такими регалиями, что можно с ума сойти. Но, по сути дела, ему этот, он этим проектом не горит. Поэтому вот принцип работы «хочу, могу» в моей команде – это очень важно. Любовь к продукту. Ну, это понятно, тут не надо останавливаться. Ориентация на результат. Это понятно, но это ориентация не результат не деньги в конечном итоге, а удовлетворение клиента. И это вот, да, когда ты приходишь на, на фестиваль, к тебе приходят и говорят, о, боже, спасибо вам большое, вы так вообще мне помогли, потому что мне так было носить стыдно на еду. И наконец-то, вот это самое главное, да, и в этом случае для меня это результат. Ну и клиент-ориентированность – это такое, знаете, как понятная ориентация на клиента. Видение компании. Ну, обычно видение компании, знаете, это такое немножко закрытая, да, такая информация, потому что не знаю, кто здесь присутствует, мало ли, может, наши конкуренты, но э, не суть. Поэтому я так более, да, в таких, в таких более глобальных каких-то, то есть, ну, достижение вершин, как этот ланчбэк достиг вершин в Грузии. выход на зарубежные рынки сейчас мы обрабатываем рынки, это э, Прибалтика и Польша, мы планируем открываться там расширить продуктовую линейку. Буквально недавно мы запустили несколько, опять же, были потребности клиента, мы запустили две новые линейки. Я сама все разрабатываю, сама все как бы проектирую. И из своих потребностей возникло, что ну, там нужно запустить, допустим, АЮБ, который приспособлен больше к путешествиям. Да. Я взяла, запустила новую линейку и не собираемся останавливаться на этом. И фуд-коучинг для клиентов, потому что у нас люди как-то немножечко не до конца, знаете, как есть такой принцип, как белка в колесе, да, и у нас получается так, что девушки с каждого понедельника начинают садить свою на диету, временный эффект, дальше сорвались, там дни рождения и так далее. У мужчин там свои. Поэтому э, очень хочется, знаете, как обучить, э, рассказать поделиться тем, что вообще можно изменить просто образ жизни, да? что если это делать на постоянной основе, не будет вот этих вот добиться э, выстрелов вот этой пружины, когда ты там где-то срываешься, где-то что-то. Поэтому это очень важно. Сейчас мы готовим новую программу, которая будет ориентирована на фуд-коучинг для клиентов. Так, у меня последний слайд. <смех> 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 а, судя вот из того, что я сказала, есть такая философия жизни, это моя личная философия жизни, философия, которую разделяет вся моя команда. Это в первую очередь любить себя, не кого-то другого, а себя. Это очень важно. Когда ты любишь себя, ты начинаешь любить все вокруг. А работать в удовольствии, это тоже очень важно. Я делала карьеру 9 лет в корпоративной среде. И сейчас понимаю, что такое работать в Вот. Ну и радоваться жизни, потому что, опять же, да, только вот с какого-то позитивного настроя жизни можно делать что-то качественное. Самая команда ориентирована на эти три, скажем так, принципа. И это очень помогает в работе, это очень стимулирует. У меня нету... команда не работает от сель до сель. У нас абсолютно гибкий график, есть определенные результаты, которые они должны достичь, поэтому мы иногда можем пообщаться в 6 утра, а иногда в час ночи. Но потом это происходит так, я могу какую-то идею написать, и они постоянно в онлайне, они начинают, мы создаем чат, и быстро начинаем обсуждать, тут же, да, там, брейншторминг провели, все, отлично, на утро есть новая идея но я их не заставляю это делать. Они сами воодушевлены настолько, что они готовы вот нести вот, этот вот, да, вот эту радость, вот эту какую-то такую любовь к жизни вместе со мной, нашим клиентам. Все, у меня все. Последний вопрос, ой, о, последний слайд. Значит, Яна Бурова, сайт Patendo.com.ua. мэйл, э, можно найти Яна Бурова во всех вот социальных сетях, которые я здесь разместила. Вопрос-ответ, если у нас есть время. Для начала...